Так я, ты знаешь, из этих прогулок выхожу как заново рожденный. Я как будто бы вообще покидаю, в другой мир какой-то ухожу. Хотя от города, в принципе, ну, в пригород вот вышел там и все там, ну, наверное, видел мои прогулки вот эти вот в поля, да? Не куда-то там поехал на курорты там, куда, за 3-9 земель, а вот вышел далеко от города. Но я оттуда возвращаюсь, вот в этом одиноком шествии, в этом свидании с самим собой и вот с этой свободой. Ты знаешь, как будто заново рожденный. Я как будто заново рождаюсь и очищаюсь, понимаешь?